необъятной своей силою в оболочке моей души. В тайниках для меня невидимых, Дух Святой, обитаешь ты. Я не вижу, но сердцем чувствую, как подходишь ко мне не раз. И десницу твою могущую ощущаю я в трудный час, когда слезы по щекам катятся, когда падаю я в борьбе, когда болью душа сжимается, как нуждаюсь тогда я в тебе. И как часто в минуту трудную, когда радость и луч потух, ощутив эту силу чудную, воскресает мой бедный дух. В этом тихом и нежном веянии забываю печаль свою. Возвращается чувство первое, я любовью опять горю. Где-то там, в глубине таинственно, замирает моя душа. Дух Святой, только ты единственный сокрушаешь плотское я. Как прекрасно твое дыхание, весь, как будто бы ввысь Париж. В тайниках моего сознания что-то дивное ты творишь. Окрыленно мечтою светлою я по жизни смелее иду. И теперь посещение этого с каждым днем я сильнее жду. Необъятной своею силою в оболочке моей души, в тайниках для меня невидимых, Дух Святой, обитаешь ты. Аминь.